Буктрейлер по роману «Золотая птица». Роман «Золотая птица» написан в 1972 году. Содержание романа подталкивает читателя к размышлению о смысле жизни. Герои романа живут в небольшом городке Мсказган. Писатель показывает жизнь 40-х годов глазами мыслящего человека. В этом романе автор повествует о жизни одного шахтера, где главный герой – Сабер. Сабер начал свой путь простого рабочего, многое повидал на своем веку и впоследствии удостоился звания Героя труда. Единственной и неповторимой любовью Сабера была девушка Акбаян. Но по воле судьбы Сабер и Акбаян не могут быть вместе. В основе романа лежит старая прописная истина: не все золото, что блестит. Таким образом, в романе описывается легенда о золотой птице. Давным-давно на нашей земле жила золотая птица. Бог дал ей красоту и свободу. Вот только золотой она была только сверху. Бог создал птицу из простой меди, а сверху покрыл тонким слоем золота. Но когда-нибудь ты превратишься в настоящую золотую птицу, успокоил ее Всевышний. Правда, для этого ты должна выполнить одно из двух условий. Первое условие, сказал Бог, хотя все будут считать тебя золотой, ты сама не должна забывать, что на самом деле создана из меди. А вот второе условие – люди будут считать тебя золотой, но ты не скрывай от них, что сделано из меди. В романе очень хорошо показано, к чему приводит погоня за сиюминутными удовольствиями и жизнь, не имеющая смысла. То, что Сабер думает об Акбаян, служит примером сегодняшней молодежи. Примеры из жизни героев этой книги придутся по душе нашему читателю.